Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня речь в нашей программе пойдет о любви. О любви к окружающим нас людям. Ведь именно такая любовь способна изменять нас самих. Эта любовь проявляется в неподдельном интересе к жизни других людей, будь то ваш супруг, родители, ваш ребенок, друг или просто незнакомый человек на улице. Каждый из них сильно нуждается в любви. Многие люди сейчас сетуют на то, что им нечего дать ближнему, но забывают о самом ценном, чем они обладают, о любви, которая есть у каждого. Есть один секрет, о котором не все догадываются. Открывая свое сердце для других людей, внутри нас просыпаются ощущения мира, спокойствия и счастья. Мать Тереза, женщина, которая стала олицетворением любви на нашей планете, всегда молилась так: «Позволь мне проповедовать любовь не словами, но примером моей жизни, силой влечения, воодушевляющими влиянием моих дел, показывающих всю глубину любви, которая пылает в моем сердце». Мать Тереза безгранично любила людей. Своей жизнью она показала, что любовь делает чудеса. Она показала, что человеческая душа прекрасна, и это душа каждого из нас. Она восхищалась людьми, училась у них, использовала любую возможность, чтобы послужить им. В ее присутствии собеседники ощущали себя важными и нужными. Она радостно делала то, что казалось за пределами человеческих интересов. Говорила никому не нужному, ничем не примечательному нищему, увечному одну фразу: «Ты не один в этом мире». И это меняло тысячи жизней. Любить окружающих людей на самом деле нетрудная задача. Для этого нужно перестать видеть в других только недостатки и ошибки. Ищите и находите в людях прекрасное и доброе. Это вдохновит и вас самих, и других людей на проявление их лучших качеств. Люди, действительно умеющие любить, не ставят никаких условий. Они способны выражать любовь ко всем людям и даже любить своих врагов. Любовь — это искусство, и она требует тренировки. Так же, как приобретение любого навыка. Хорошие врачи, музыканты, художники, спортсмены часами упражняются, чтобы усовершенствовать свои умения и способности. Так же и с любовью. Если мы перестанем любить кого-то при первом же осложнении отношений, мы не разовьем в себе умение любить. Если мы не будем прикладывать усилий, чтобы любить, мы будем одиноки и несчастны. Не бойтесь любить, открывайте сердце и постарайтесь пробудить в нем любовь. Удачи вам!